Слава тебе, показавшему нам свет. Доброе утро. Проснилась сегодня куча кошмаров. У нас медведи нападали на палатку. Потом какие-то бандиты. А потом все стало хорошо, спал. Слышу, колатает постоянно. Э -э удочка. Что-то там сидит. Просыпаюсь, куча рыбок с утра. Значит, что тут есть рыба. Лешенька проснулся, и у нас начинается завтрак. Крисовая каша. Кукурузы из тушоночка. Как спалось? Нормально. Пимали мы 5 карасиков с ранку. Спакувалися. Уже цей раз, как говорит Леша, намного лучше, интереснее. И отправляемся даже дальше сплавляться по нашему буху. Проплываем в одно из самых мелких мест. Бух. Метр Бывает и полметра глубина. Так, у нас сейчас зараз... травяные пороги, как-то кажут. Надо проплыть это все мероприятие, такая травка у нас, и мы в догонке там лебеди вот впереди. Раз, раз, да? раз. Тут уже бух чуть пошире, но глубина метр, и это нас расстраивает. Там выше мы где плавали, там была выше, глубже глубина, там где мы лодку повредили. Но сейчас вот такая невысокая, у нас тут неглубокая глубина. Так, пришвартовываемся, шукаем место. Так, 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 хорошо. Давайте, Юнга, выпрыгивайте шнурочком привязывают и нас. О, что там, болото или песок? Все Понял. Ситуация следующая. Мы разгрузились, поставили палатку, закинули в удочки и сразу клюнул вот этот вот красавчик. Еды бабушка с дедушкой. У нас там караси. Сейчас буду славно уха. ухо. Поздоровайтесь. Это наш опять. Так, Лук, Леша, что происходит? Тянул, тянул. Короче, ты на характере все-таки решил на блесну вытянуть. Ага. У нас Леша обладает талантом очень редким. Он если настырный, то настырный капец. И в Нашу уху, которая будет состоять и сегодня из окуня, из сома, из карася, из бычка бушского. Сейчас закопить вода, и мы будем их варить, эти рыбы. Спасибо, Леша. Желаем еще наловить сегодня судака, которого мы не вытянули. Ага. Хорошего, да? И щуку. Конечно. Как только мы сварили нашу уху, к нам приехал автомобиль с бабушкой, с дедушкой, с Илюшей. Ну и, конечно же, с главным боссом, рыбаком. И, конечно же, шашлык. Мужчина, который любит шашлык. Платон Андреевич. Hello! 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 Так, Илюха у нас занимается сегодня шашлыком. Итак, Будешь еще сегодня, или нет? Если не беспокойтесь, все будет полным беспорядком. Иногда хочется поесть, чтобы никто не продал. Да-да-да. Да, і це те, як наше сімейство нас угостило вкуснішими шашликами. Я трохи прикимарю в палатці. Не можу навіть вам об'яснити, що таке другий день бути на броді. Дивіться, Олексій просто сидить півтора часа на лодці і не здається. Знайшов островок на траві, щоб не зносило. и постоянно там кидает. Ну, видать, почув, что я тут говорю. Ага. Видишь. Передвигается куда-то. А еще с Алексеем у нас в палатке вечерний просмотр фильм с вкусными закусками. С шашлыком и сомом. Фильм не дивился. 7-8 месяцев вместе. Да, палатка это лучшее место для хорошей компании.